вот в нашем ä, молодежном отделе проводятся все интересные э, а, вопросы, для молодежи. Для молодежи сначала будем рассказывать такой молодежный проект. А на начало у нас очень много уже молодежных проектов, называется «Победоносец». Руководителем его является, его, его является а очень опытный, научный тип. В том плане, что вы все молодые, может быть, вы сейчас слушаете. приехали, сейчас поступали, показывали фильмы, в доме до вечера, мать, отец, на фигурируют, мы не поснимем, своим поступаем сами миром. И понимаю, что вот им не хватает этого говорится, Ухода именно от молодежи. Вот, когда вы сейчас возрастаете, когда вам будет уже 20, 21, 22, двадцать два, себя искать в этой жизни не только в работе, но и поймете, что вокруг вас еще находятся другие люди, которые нужны вашим ценностям для этого. И существует вот эти организация, которая помогает людям и пожилым, и молодым.